Привет, дорогие ребята, с вами Облав. Хоррор. Метель. Давайте начнем. Затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес, впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Погнали. Так. Где я? Заперто. Сейчас я кое-что сделаю. Отмычка. Сейчас чуть тише сделаю. Блин. Так. Капец низкий. Отмычку куда? Ну вот сюда, наверное. Оу, yes. Нужно выбираться отсюда. А вот, да. А если я залезу, может сказать? Ну, все. Так. Как же мне выбраться отсюда? Так. Честно, не знаю, что тут делать. Да, тет. Либо мы подобрали рыбу. Погода какая. Тут ничего нету. Тут тоже. Тут есть место. Молоток. Как, например, на место положить. Я просто слышал, написано было то, что вещи лучше на место положить. Ладно, проверим, если он зайдет. Сейчас. Меня зовут Макс. Вчера вечером на меня напали, а сегодня я проснулся в этой жуткой комнате. Какой-то псих закрыл меня в железной клетке и решил позаботиться со мной. Он бил меня током, но что-то его отвлекло, и он ушел в дальнюю часть дома. Я выбрался из клетки и начал осматривать комнату, в попытках найти выход. Выходная дверь была надежно заперта, но я нашел другую с кодовым замком. Я смог взломать терминал и открыть ее. Она вела в ванную комнату. После тщательного изучения комнаты я обнаружил потайной ход в комнату с лифтом. Сейчас я дописываю эту записку, после чего пытаюсь подняться в лифт наверх, пока маньяк не вернулся. Я надеюсь, что я нашел путь к спасению, и скоро этот кошмар закончится. Пароль от север, запад, восток, юг. Пароль это север, запад, восток, юг. Сейчас закрыть. Так. Пароль какой-то, да? Угу. Управление выключено. Это типа? Нет.
Станок. У меня нажимаю, вообще никакого не положить. Фигово. Здесь не заметно. Так, погода ничего. Здесь ничего. Ну, наверное, порой. Нет. Вообще капец будет. Ладно, погнали. 0. 0 я нашел. Потом дальше. Тут поломать ничего нельзя. Где-то здесь надо еще найти пароль. Цифру. Только где? Не показалось, блин. Так. О, 5. Угу. 3. Так, еще одна. И где она? Черт. 7. 0537. Панель управления выключена. А как мне ее включить? Образом. Лям. Ага. Обрыв провода. Я понял, мне, наверное, скотч нужен. Только где его найти мне? Тут ничего. Нету, нету, нету. Фигня. Так, блин. Где мне за скотч найти? Ребят, ставьте лайки, подписывайтесь, если вам понравилось. Я сниму следующую серию еще по этой игре, если хотите. В этой коробке может что-то есть? Да нет. Бля, где скотч?
Нет, тут хоть веревка. Так. Блин, я везде уже посмотрел. Нет, тут веревка. Ой, это как ленты. Пароль. Это север, запад, восток, юг. Я это нашел уже пароль. Что за ленту где мне взять? Че, мы еще тут не смотрели, подожди. Что здесь что-нибудь? Ящик с замком. Трим, понятно, трим. Ящик с замком, может там есть? Ящик с замком. А вот тут может? Нет, тут нету. Он сидит и на полу мышь валяется. Либо у него в клетке. Еще походил тут и нашел. Ну, кое-что я подумал. Смотрите. Пожарный шкаф. Третий огнетушитель. Второе ключ. Разбить стекло, взять ключ, открыть. Короче. Может быть он придет, чтобы проверить, все ли на месте. Ну, вот так не на месте. Вот там надо разбить вот эту маленькую стекляшку. Черт, что это за шум? Ой-ой-ой. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Окей. Окей. Веревка, пацаны. Я забыл про веревку. Но хотя ее никак не деть никуда. Так, погоди-ка. Не-не-не-не. Что-то здесь не так. Да все чисто, братишка. Просто веревка под ногами валяется. Эта веревка не могла упасть сама. Йоу. Понял. Короче, я понял, без веревки теперь ее не надо поднимать. Все заперто там. А, все, отмычка исчезла. Все, погнали. Да, мы сюда не можем, но зато я теперь могу взять ключ. Веревку мы не трогаем. Ключ, напильник и бэм-бэм-бэм. Закрыть обязательно. Так, а это куда может пригодиться? Пилка по металлу. А, сейчас не важно. Изоленту взять. Приклеить. Все, давайте еще раз вспомним. Трим. Стой, как там еще раз было написано? Ладно, пофиг. Давай. 0, 5, 3, 7. 0, 5, 3, 7. 0, 5, 3, 7. 0, 5, 3, 7. Ёкала-манекала. А да, это каждый раз будет, когда я типа... Стой, я закрыл? Да, я закрыл, все, фух. Походу, когда я буду неправильно пароль подводить, типа, что-то не так. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Все чисто, братишка. Видимо, показалось. Да, сваливай отсюда побыстрее, братишка. Все, да? Угу. Получается, 0, 5, 3, 7 неправильно. Может, наоборот? Надо 3, 7, 0, 5. Типа 3, 7, 0, 5. Твою же мать. Нет, блин, как? Угу.
получается, что там, 3705 не работает. Давайте попробуем 7350. 7350. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. 7305. Блин, такая каждый раз вот так вот. Погнали. Давайте пропустим. Короче, давайте попробуем 7-3-0. 7-3-5-0. Твою же мать. Да блин, какой пароль? Честно, я не знаю. Может 0735? 0735. Так, погоди-ка. Сейчас, ребят, секундочку. Что-то здесь не так. Ну, сейчас он договорит. Видимо, показалось. Все, продолжаем. Он просто отходил там. И также это время, пока тут кое-что делаю, я думал над паролем. Там же, видите, по порядку написано север, вот эта вся фигня. Давайте попробуем. Это 0, получается. 5, 7, 3, 0, 5, 7, 3. 0, 5, 0, 5, 7, 3. О! Управление помещением. Дверь открыть. Получается, если что, я должен пойти закрыть ее и... Он же, ладно, здесь не будет ходить. Но если что, здесь тоже будем включать. Что там? Рукоятка. Непонятно, ну ладно. Здесь. Ничего. Кстати, вот тут нету. Тут ничего нет. Кислота. Угу. Никак подавить нельзя, да? Так, ладно. Что-то опять пароли какие-то. Так. Ну и зачем мне эта комната? Ну, рыбу как-то подобрал. Крышка унитаза на винте. Бинт. Как-то мне надо... У меня нет отвертки. Ну тут нету, кстати, ящиков. Цепочка. А что тут она делает? Болт еще один. Нужна, короче... Так, что-то никак. А что дальше делать? Я не пойму сейчас. Секунду. Так, тут она ничего не делает. Тут может что-то... Нажимаем. Нет, рукоятка, нет. Так. Может по этому металлу? Да нет. А тут зачем вообще? Так, ну тут ничего нету. Угу. А сверху ничего нет? Да, сверху тоже ничего нету. За дверью. Непонятно. Так.
точно мне надо какой-то металл привезти. Программа в стенке. Во, нашел. Так. Ага, это не сюда. Бинт метает не сюда. Опять не сюда. Да, куда я? Не. Что-то я не понял. Так. Стекло нет. Тут больше ничего нету. Болтом. Ну так я же пытаюсь этим. Нет. Нет, ничего нет. О, это же... Что это? Я вообще не понятно, что делать. Может, теперь где-то надо этой пилой? Блин. Кстати, тут нет ничего. За углом нету. Здесь больше тоже ничего нету. Цепочка. Цепочка. Еще потыкаем. Нуля. Нет, никак. Вообще ничего. Ничего могу сказать вам. Ну, точно. Добро пожаловать на направление. Так. Бинт и пинт. Куда он получается этот? Кислота. Пытался, это неужели? Блин, наверное, сейчас через пару минут мы будем заканчивать. Сейчас там еще чикну. На другую часть переделаем. Извините, конечно, что так долго, просто я не первый раз играю, но играл так чисто по рофлу там. Нашел, например, там Погоди. фигню какую-нибудь. Ну, что тут, скотч максимум нашел тогда. Что-то здесь не так. И все, потом удалял. Видимо, показалось. Хорошо, что в них еще другую комнату у вас. Аж приятно. Все, ушел. Все, let's go. Так,
Где? Это оттуда, да, выпало? Закрыть нельзя. А что мне тут выпало? Вот, отвертка и... Там что-то еще выпалось. Там я видел, что 2 вещи летело. А где вторая? Может, камни будем? Ну ладно. Главное, самое главное, это отвертка, из-за которой я могу сделать вот так вот. Что? Часть кирки. Так, получается, я отсюда не могу, да, теперь открутить. Йоу. Чем? Может, сперва надо тут было открутить? Ну, видел, что-то 2 падал. Может, показалось? Так. Цепочку также нельзя никак поломать. Ладно, погнали. Часть кирки. Нет, это никак. Так. Ой. Хорошо, сейчас включу в дисках. Так, йоу, че? А это достать можно? Ля, а закрутить? Блин, закрутить нельзя. Ну, надеюсь, он не спалит. Гаечный ключ. Да по идее. Надо всего один нужен был. Типичная кладка. Ладно, осталась только цепочка туда и все, ну. Так, ну как видим, тут палки нигде нет. Интересно. Уже есть. Подходит. Как? На этом, пожалуй, закончим. 2 серия обязательно выйдет. Потому что мы, по крайней мере, должны выйти на улицу. Хочу. Посмотрю гайд, как проходить ее. А с вами был Блаон. Не забывайте ставить лайки, подписываться. И всем пока-пока.